Vajcha kalpadarubhyascha kripasindubhayevacha patitanam pavanebhyo vaishnavibhyo namo namah. Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shivasadi Gaura Bhaktavrinda. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. So in the Chaitanya Charitamrita, it's described how Satyaraj Khan came to Jagannath Puri with all the people from his village. They came to attend Rath Yatra. В читании Чаритамриты рассказывается история о том, как Сатьяраджа Кхан вместе со своими знакомыми из деревни пришел в Джаганнатха Пури, чтобы присоединиться к Радхаятре. So Satyaraj Khan came to, before they went back after the Rath Yatra, Satyaraj Khan and all the devotees, they came to see Chaitanya Mahaprabhu to get his blessings and to get any instructions from him. И перед тем, как влиться в Радхаятру, присоединиться к ней, Сатьяраджа Кхан вместе со всеми своими спутниками, кто его сопровождал, пришли к Господу Чайтанье Махапрабху, чтобы получить его благословение и наставление. So, Сатьяраджа Кхан had a question for Чайтанье Махапрабху, and he approached Lord Chaitanya. He told him, he said, I'm a family man, so how can I make advancement? И у Сатьяраджа Кхана был вопрос к Шри Чайтанье Махапрабху, и он задал его, обратившись к Господу. Я семейный человек, как я могу прогрессировать, как я могу продвинуться? So Lord Chaitanya Mahaprabhu told him that simply by chanting the Maha Mantra and serving the Vaishnavas, you can make advancement. Господь Чайтанья ответил, просто воспевая Хари Кришна Махамантру и служа Вайшнавам, ты сможешь совершать духовный прогресс. So then Satyaraj Khan asked Lord Chaitanya, how can I recognize who is the Vaishnava? Тогда Сатьяраджа Кхан задал следующий вопрос, как я могу узнать Вайшнава? So Lord Chaitanya told him, anyone who chants the holy name even one time, he should be considered a Vaishnava. Господь Чайтанья ответил ему тогда, любой, кто хотя бы единожды повторил Хари Кришна мантру, уже считается вайшнавом. And Satyaraj Khan was happy to hear that, and he left. He came back again the next year, and the next year again, he came to see Chaitanya Mahaprabhu, and again he put the same question to Lord Chaitanya, how can we recognize who is a Vaishnava? Сатьяраджа Кхан был очень вдохновлен ответом, он ушел, прошел год, на следующий год Сатьяраджа Кхан снова пришел туда и снова обратился к Господу Чайтанье с вопросом, как мы можем определить, кто есть вайшнав? So Lord Chaitanya this time said, that person who's regularly chanting the holy name every day, then he is a Vaishnava. Господь Чайтанья в этот раз ответил, любой, кто регулярно воспевает святое имя Хари Кришна и каждый день считается вайшнавом. And then Satyaraj Khan went away and came back again the next year. And again the same question, the same situation. Сатьяраджа Кхан ушел вдохновленный, и на следующий год он тоже задал этот же вопрос и получил другой ответ. How can we recognize the Vaishnava? Как мы можем узнать, кто есть Вайшнава? And this time Lord Chaitanya said, that person, simply by seeing him, makes other people chant the holy name. He is the Vaishnava. И Господь Чайтанья ответил, тот, благодаря кому люди начинают воспевать святое имя, является Вайшнава. So this way Lord Chaitanya was pointing out how there are devotees, everyone who's chanting the holy name, even one time, they're devotees, they're Vaishnavas. But there are people who are more advanced, who are chanting regularly,
And the most advanced devotee is the one who makes to get other people to chant. Таким образом, Господь Чайтанья определил несколько уровней. Начальный уровень преданного – это такой человек, кто хотя бы раз повторил Харе Кришна. Более продвинутый преданный – это тот, кто регулярно воспевает Харе Кришна. Самый продвинутый преданный – это тот, глядя на которого, благодаря которому люди начинают воспевать Святое Имя. So we can understand the devotees by their activities, by their chanting of the holy name. Поэтому мы можем определить преданного по его уровню воспевания Святого Имени. Мы говорим, что в Кали-югу основной процесс самосознания — это Санкиртан. Кали-юга дарм харинам Санкиртан Кришна шакти виня нахи тара правартан. That the religious principles in the Kali Yuga are upheld by the chanting of the holy names. В Кали-югу, в этом стихе говорится, что в Кали-югу основным религиозным принципом является воспевание святых имен. And people who are empowered with, someone who is empowered with Krishna Shakti, then they will propagate, they're empowered to propagate the chanting of the holy names. И тот, кого Кришна наградил своей Кришна-шакти, способен распространить это воспевание по всему миру. The real purpose of us distributing books is to get people to chant Hare Krishna. Основной смысл нашего распространения книг — это чтобы люди начали воспевать Харе Кришна. So we like to show people that we also chant Hare Krishna. We don't just tell other people, we don't just sell books. We also chant Hare Krishna mantra. Также мы показываем, что мы не просто побуждаем других воспевать Святое Имя и продаем книги, мы сами его воспеваем, сами повторяем Святое Имя. And we like to distribute the Maha Mantra to everyone. И нам нравится распространять или да, распространять Маха Мантру каждому. Lord Chaitanya Mahaprabhu, when he was in Jagannath Puri, he would spend his time every day. He would have congregational chanting. Господь Чайтанья Махапрабху, когда он находился в Пури, он постоянно организовывал большое совместное воспевание. When Srila Prabhupada was preparing to leave the world, he just wanted the holy name. He just wanted to hear the devotees chanting. Шрила Прабхупада, когда уже готовился уйти из этого мира, он организовал постоянное непрерывное воспевание преданных. The chanting of the holy name is the sadhana, it's the means to perfection, and it's also the siddha. It's even for those people who are already perfect, they will also chant the holy name. Итак, повторение Святого Имени — это садхана, то есть способ достижения совершенства, и это также сиддха. То есть метод, предназначенный даже для тех, кто уже достиг совершенства. So we encourage people to take up this Sankirtan movement. And Sankirtan means coming together to chant the holy name. И мы вдохновляем людей присоединяться к Санкиртане. И Санкиртан означает собираться вместе, чтобы воспевать Святое Имя. So very nice that devotees dedicate themselves to this Sankirtan movement. Поэтому очень замечательно, что преданные посвящают себя развитию движения Санкиртан. That they're constantly thinking how to distribute the holy name more and to more and more people. И такие преданные постоянно думают, как распространить Святое Имя все большему и большему числу людей. Constantly planning how to go to different parts of the world and do Sankirtan. Они постоянно задумываются о том, как направиться в разные части мира, чтобы распространять движение Санкирта. Other people, they plan, they like to go to other parts of the world, they just go for sense gratification. Другие люди тоже задумываются, как посетить разные части мира, но для чувственного наслаждения. But for the devotees like to, they want to go everywhere to distribute the holy name, to give Krishna consciousness through Sankirtan. Но истинные преданные хотят отправляться в разные части света, чтобы распространять движение Санкиртаны. So, in the Srimad Bhagavatam, it is described in the 11th canto,
how Lord Chaitanya comes to establish the Yuga Dharma, the Sankirtan. No? Шримад Бхагаватам в 11 песне предсказано то, как Господь Чайтанья будет распространять движение Санкиртан. И там описывается, предсказывается, что люди с очищенным разумом, с очищенными мозгами будут присоединяться к движению Санкиртан. And the less intelligent people, they will worship them. А в то время как менее разумные люди поклоняются полубогам. To get fruits which are limited and temporary, they will spend their time worshiping other gods. А для того чтобы достичь плодов, которые ограничены и приходящие, они тратят свое время на поклонение полубогам. But one who's got a pure, who's purified the brain, they will take part in the Sankirtan movement. Но тот, у кого очищенный разум, те принимают участие в движении Санкиртана. So we're very happy that devotees like Sri Vigraha Prabhu are dedicating their life to the Sankirtan movement. Поэтому очень радостно знать, и мы счастливы, что такие преданные, как Шри Виграха Прабху, посвящают себя движению Санкиртана. And we want to bless him and all the devotees who are doing the Sankirtan, that you will continue to dedicate your life in this way. И хочется дать благословение Шри Виграхе Прабху и так и преданным вместе с ними, чтобы они продолжали использовать свою жизнь на это движение Санкиртан. Live for Sankirtan and die in Sankirtan. Живите для Санкиртаны и умрите ради Санкиртаны. As we get older in the material world, we get ready to leave the world. But the preparation for leaving the world is to become more absorbed in the holy name. Мы становимся старее и готовимся к тому, чтобы уйти из этого мира, и лучший способ приготовиться к этому – это полностью погружаться все сильнее и сильнее в святое имя. Some people, they will take Babaji, they will go and sit down in Radhakund and just chant the holy name. Некоторые люди принимают Бабаджи, они садятся на Радакунди и повторяют святое имя. But ISKCON devotees, they will just take part in the Sankirtan. They will join the congregational Sankirtan party. Но преданные ISKCON поступают иначе, они полностью погружаются в движение Санкиртаны, которое представляет собой совместное распространение святого имени. We see Haridas Thakur, his glorious departure was in Sankirtan. Мы знаем о славном уходе Харидаса Такура в группе Санкиртана. Lord Chaitanya and all the devotees were surrounding him, chanting the holy name, dancing in ecstasy. And at that time Haridas departed from the world. Господь Чайтанья и его спутники воспевали вокруг Харидаса, они окружили его, и окруженный преданными во время воспевания Харидас так ушел. So we want to appreciate the Sankirtan movement. We're very grateful to the devotees who dedicate themselves to Sankirtan. И поэтому мы стараемся осознавать ценность Санкиртаны и преданные, которые действительно осознают это, посвящают всю свою жизнь этому. So we pray devotees like Sri Vigraha Prabhu will have a long life in Sankirtan, continue the rest of their life in Sankirtan. И мы желаем и благословляем Шри Виграху Прабху, чтобы они посвятили всю свою жизнь и остаток своей жизни погружению, углублению, расширению Санкиртаны. He's already given the first half of his life in Sankirtan, the first half, because he's now over 50, right? Mm-hmm. Yeah. So half the life is over. He dedicated half the life to Sankirtan. То есть Шри Виграха Прабху уже посвятил половину своей жизни, первые больше чем 50 лет, условно говоря, движению Санкиртаны. So we pray that he will continue to go on with Sankirtan. И мы молимся, чтобы он продолжал оставшуюся половину использовать for another 50 years. Оставшиеся 50 лет. Yeah.
Харибол. Param Vijayate Shri Krishna Sankirtan. Hare Krishna. Hare Krishna. Thank you. Thank you, Guru Maharaj. Сейчас ответное слово.